27 ноября 2023 года. Мы сегодня пережидали непогоду, пока утром еще довольно сильный был ветер, и мы решили не выходить, вышли уже вечером. И когда мы возвращались домой с Алексом из магазина, сработало ПВО, и уже дома мы узнали, что был прилет в Ленинский район. Но ПВО отработало над нами, было очень громко. Рядом еще шел мужчина, тоже так на небо поглядывал косо. Быстренько побежали домой. Ну и ветер уже к вечеру опять стал... Вроде бы сначала, пока вышли, вроде бы не сильно было. Потом опять стал усиливаться. Сегодня много непогода наделала бед. Поваленные деревья. Сегодня просто полгорода было без света, без тепла. У нас сегодня не было тепла целый день. Кто-то без электричества. Вот. У меня отпуск, но мне пришлось помочь напарнику, потому что он в Макеевке, и тоже не было электричества, соответственно, интернета тоже не было. Дозвониться сегодня было невозможно куда-то там. Просто с 5-10 раза, если получалось дозвониться, то это счастье. А так вообще невозможно было дозвониться до некоторых абонентов. Вот, ну, постепенно все восстанавливают. Надеемся, что все будет хорошо. Вот. Насчет вот этого прилета вечером, не знаю, еще пока не говорили, есть ли пострадавшие. Но прилет был в прачечную какую-то. У Алекса сегодня были отменены занятия в музыкальной школе. Завтра будем наверстывать. Ватутина обрезала свет. Мир 1, мир 5, Шекспира, там тоже нет света. Легкий ветерок.
Уважаемый Владимир Владимирович Путин, мы, жильцы домов 263, 265, 267, 269, 271, 279, улицы Челюскинцев, Киевского района, города Донецка, Донецкой Народной Республики, обращаемся к вам, так как больше нет надежды на решение проблемы другим путем. Помогите, пожалуйста. Мы замерзаем в собственных квартирах. Сегодня, 26 ноября 2023 года, до сих пор в квартирах наших домов отсутствует отопление. Температура на улице достигала минус 10 градусов. Электроприборы не спасают, при этом создают угрозу, так как электросети не рассчитаны на большие мощности. В квартирах температура 9-10 градусов. Люди, в том числе почтенного возраста, вынуждены спать в одежде и шапках. В комнатах плесневеют стены. Также возникают частые проблемы с водой, канализацией, мусор вывозится редко, баки зачастую переполнены, рядом горы мусора, все везде перерыто, остекление после обстрелов не восстанавливают. Многократные обращения к местным органам управления и причастным организациям не привели ни к чему. Просим проявить внимание и оказать содействие, иначе мы просто погибнем без тепла, чувствуем себя брошенными и ненужными. Помогите! Помогите, пожалуйста! Если вы здесь забаните, давайте тогда еще скажем о том, что вот эти сейчас обогреватели, которые у нас в квартирах работают, мы будем платить по новым тарифам за свет столько, что это будет нам и отопление, и все вместе взятое. За 30 лет существования этого дома, ему в ноябре 30 лет постройки. Такого никогда не было. Это не красные словца. Жители это уже знают, прочувствовали на себе. А это я говорю для руководителей коммунального хозяйства города, чтобы они представляли. Значит, неоднократные обращения к этим руководителям более низкого ранга, может быть, ЖЭК и так далее. Ответ один. Значит, делайте развоздушивание, и вообще у нас не хватает людей. При обращении можно услышать и такое, что мы будем писать Пушилину, а в ответ можно услышать: да пишите хоть Путину. Вы представляете, какая безответственность? Ну давайте напишем. Если они считают, что Путин это не авторитет вообще. Если такие ответы мы слышим. Тетя Тонь, сколько вам лет, скажите, пожалуйста? 88. Вот, 88 лет, человек мерзнет И на старости лет. Под обстрелами. Ответы типа «выселяйтесь» и типа «да сколько вас там осталось» — это как? Это что за отношение к людям? Сколько бы нас тут не осталось, мы люди, мы жильцы. Плату вы с нас взимаете регулярно, вон списки в подъезде вывешены должников. Каких должников? Никто ничего не придумал. 10-й этаж. Ни воды, ни воздуха. Ничего нет. Батарея мертвые. Крыша безумно течет. Лифтовая на грани катастрофы. Сколько лет здесь живем, всю жизнь в нашем доме воняет канализацией, не было капитального ремонта, вообще дом в аварийном состоянии. 271 дом, второй подъезд. У нас то же самое, тепла нет, мусора полно, крыша течет, в подъезд зайти нельзя. Вчера был дождь, воды было по первую ступеньку, никто не реагирует. Мусора полно. Единственный был человек, который у нас убирал двор. Теперь ее перебросили на другой участок. Там видно, где живет начальство. Чтобы там было чисто. В квартирах мыши, лично в моей квартире в 99-й, я поймала на 4-м этаже, я ловила 6 мышей. Мыши, крысы, вообще безобразие. Никакой ответственности и никому до нас нет дела. Спасибо за внимание. Жильцы первых этажей, вот 269, 267, постоянно дышим канализацией. Слушайте, ну это ж невозможно. Там уже слесарь, если приходит, который один на весь район, говорит: я туда зайти не могу, я аварийка, потому что там по колено канализации. И сколько ни говорили, ничего не делают, абсолютно. А дышать, что лето, это уже, наверное, с весны, если не раньше это все началось. Дышать невозможно. И вообще, как можно от этих людей отмахнуться, которые остались здесь жить с 2014 года, никуда не сбежали, с детьми, со стариками? Как можно от них отмахнуться? Работают на своих работах, кто работает. И как-то же Донец живет. Вот, пожалуйста, под вот этим всем мы живем. Как можно от нас отмахиваться? Мы жильцы дома 267-269 по Челюскинцев. Отопление в этом году вообще не запускалось. Трубы центрального отопления пустые, даже без холодной воды. В подвале ужас такой, что нужно ждать технику, чтобы выкачать воду, только после этого поменять трубы холодного отопления.
холодного водоснабжения и отопления. До этого у нас на данный момент даже нет холодной воды, уже не говоря об отоплении. Владимир Владимирович, защитите нас, пожалуйста, от беззакония, которое творится здесь, людьми, которых вот здесь поставили на высокие должности. Потому что до выборов они не делали никакой работы, не производили. А после выборов они игнорируют полностью все. Транспорт, конечно, сегодня ходил плоховато, поэтому молодежь решила напоить людей, которые ожидают своей очереди, своего автобуса, горячим чаем и угостить печеньками. Спасибо, что вот ребята хорошо, что работают молодые, мерзнут сами на улице, нам дают возможность и телефончик зарядить, вот чаек нам варят горячий. Угощать чаем бесплатно. Я вижу, говорю, молодежь, думаю, что здесь как-то происходит. Подошел, посмотрел. Ну, приятно очень, конечно. Печенье съесть, чайку выпить на таком холоде. А можете на главный вопрос ответить? Чай вкусный хоть? Вкусный чай. А есть пострадавшие? Там полностью обрушились перекрытия. С той стороны пол здания вообще вывалилось. Химчистка, просто вещи. Да. Ребята, туда не надо ходить. Посмотрите вверх. Не надо. Оно в любой момент сейчас сорвется и все. Ничего нет. Дело в том, что тут во время был вот товарищ. Я приехал. Придется крышу. Копточка. Сейчас, наверное, не надо. Пораньше просто... Дорогие друзья, присоединяйтесь к нашей акции «Обыкновенное чудо». Давайте сделаем маленькие подарки нуждающимся к празднику.